была 900 метров от них, мы стояли на нуле. И мы слышали этот бой. И мы понимали, что там происходит. Мы только не знали, чем это закончится, к чему это приведет. У нас не было нормальной связи. И только из-за отсутствия связи, может быть, произошло то, что произошло. Потому что сепары отошли, когда услышали, что завелся там. А танк завелся через полчаса после того, как завел, начался бой. Потому что такие у нас танки. Я хочу, чтобы каждый вспомнил. Смерти бывают там разные. Смерти бывают внезапные. А бывают смерти такие, как погиб и У него был выбор. Сдаться или погиб. И в этот момент, когда он делал этот выбор, у него перед глазами, наверное, прошла вся его жизнь. Он вспомнил жену, детей. И когда мы собираемся на такие мероприятия, то нам говорят, жизнь бесценна, жизнь это самое главное, самое дорогое. Так вот для него было дорогое не жизнь самая, а самое дорогое для него было его честь, его дети, и будущие его детей. И наша обязанность, святая обязанность, не дать уменьшить роль наших погибших побратымов в этой войне, заботиться о их семьях и не дать забыть их память. Слава Украине! Теперь предлагаю минуты...